Здравствуйте, меня зовут Елизарова Наталья, и я почитаю вам свои стихи. Мне снится, что я сельский почтальон. Я вижу вновь и вновь все тот же сон. В конце деревни дом, за ним крылечко. Иду дорогой, а дома-то в ряд. И ладно, боком в бок они стоят. Под косогором пробегает речка. Конечно, в ней вода не глубока, но мерно проплывают облака, скользят в окне уже родные лица. И рядом с домом сад, а далее лес. В нем сосны, не солгу я, до небес. Спиной к ним смело можно прислониться. А в сумке письма, ждут их, как зарю. А если нет, обычно говорю, придет, конечно, просто задержалась. А писем нет и нет, который год. Грибы в лесу, а в нашей речке брод. А писем нет и нет, такая жалость. Прощаться на крыльце с последним солнцем в кронах и осени встречать озябшие плоды, а птицы средь кустов, еще совсем зеленых, стрекочут и трещат, поют на все лады, и листья от меня уносят по дорожке, ребенок и щенок бегут за ними вслед. Мгновение того нет тише и дороже, и ничего вообще дороже в мире нет. Я звоню ветерану, он не из нашей семьи, он чужого отряда, полка, но того поколения, где все те, что дорогой войны шли, те звались свои, и неважно уже, в отступление или в наступление. Я звоню человеку, ему скоро будет 100 лет. Он не помнит меня, хотя мы с ним недавно встречались. Я звоню потому, что моих-то в живых больше нет. Дед убит на войне, прадед умер в санчасти. Дед второй никогда ничего о войне не рассказывал, только военные песни пел, как выпьет, порою в полголоса мне. А как я подросла, стали петь мы о летчиках вместе. Но и он очень скоро покинул меня. Так война подкосила и смелых, и сильных, и стойких. Ну а тех, кто и выжил в пучине огня, перетерли в муку жернова перестройки. Не с кем спеть. Я же помню о том, что пора в путь дорогу. И пусть нас судьбина бросает так далеко, как может. Мы все умираем от ран, но Катюшу споем угасающими голосами. Отца забрали, мы бегом в подвал, к соседке тете Мане за оврагом, у мамки после немец ночевал, все по двору ходил казенным шагом, убила Таньку, бомба, самолет, так быстро оглянуться не успела, она лежит и кровь по лбу течет, была сестра, а стало просто тело. Потом-то многих немцы извели на кладбище неузнанной могилы, а у других так просто пять земли, и не узнать, где милые погибли. Мне часто снится 41-й год, что я сижу одна в сыром подвале, и Танька, и немецкий самолет, и мне 16 скоро будет, Вале. Открываешь окно, думаешь, листопад, а в окне подсолнухи, поле, кружат стрижи, важен угол зрения, необратимый взгляд, под которым смотришь и видишь и вправду жизнь. Открываешь окно, вдыхаешь дождя родник, в нем роса, что бусинки на траве, летний мжиц и бисер, ручьями мимолетный блик, долгих лет невозвратная круговерть. Говорят, живою осенью устает, засыпает, а если нельзя, грустит. Осень будет слезы, даже те, что не в счет, размывает дороги, разводит мосты, пути, дует старые рамы, птицы в пути на юг, сеет ситник, насморк он тут, как тут. Там, где луг зеленел, проползал с бараною плуг, в моей памяти незабудки весь год цветут. Дожди уходят к лесу за рекой, зима уводит осень на покой,
Мне снится тот, кто впредь не должен сниться. На подоконнике с утра синица клюет зерно, а перышки дрожат. Я также стыну, зябну от дождя, и день кончается. Еще одна страница, и дух лежалых яблок на крыльце, какая в умирании листьев цель, чтоб новые потом весной рождались, сомнение и тревога на лице. Останем ли мудрее мы в конце, или как листья вызовем лишь жалость? Читаем жизнь, абзац, еще один, и вроде бы дожили до седин, а главное еще не начиналось, а главное... Давай, поторопись, иначе упадет последний лист, и книга кончится, а осень задержалась. И приходило воскресенье, и брались сапоги и нож, и листья чавкали осенние, и моросил предатель дождь, кричали галки, зябко сгорбившись на нижних ветках у ствола, а в городе там мокли голуби у остановки, где ждала тебя я. Ну а ты опаздывал, спешил и на ходу курил. Запрыгнули в автобус сразу мы. Вот повезло, ты говорил. И долго-долго по проселочной, потом от остановки шли. От шин следы тянулись елочкой. Знать, дачники улов везли. И прятались грибы осенние. Мелькал мой желтый дождевик. И проходило воскресенье, как мимо старый грузовик. Размытую тропинкой узенькой меж сараюхами двора я все еще иду на музыку, что, кажется, была вчера. Был дом с наличниками синими, за домом стойло, огород, загоны с овцами и свиньями, сновали куры у ворот и шли, вытягивая головы и шеи гусаки гуртом, и тетя Поля разносолами семейство зазывала в дом. Под грушей у забора синего, у брошенных с зимы саней, печалилась гармонь Василия, мы робко подпевали ей. Кряхтя дядь Митя сено стряхивал, неспешно лошадь распрягал, от оводов ее обмахивал и в стойло, что за домом гнал. Собравшись, девки на заваленке смеялись, семечки грызя. Мирок такой худой и маленький, забыть и вычеркнуть нельзя. И про любовь ромашку белую несется в воздухе кружа. В Козловский лес с утра поеду я, где все они теперь лежат. Нежимолости голубое веретено, бузинно-полынная горечь подле амбаров, ветхих домов, где годы не метено, окошко чердачное тонко исплетено, паучьей семьей, не спасшейся от пожаров. В резные ставни, оконную голубень, пророс ядовитый вех, что твоя цикута, на срубе сосновом в тенях замирает день, роса ложится. И сразу такая темь, что хочется руки и плечи в живое кутать, по долгой дорожке спускаться к темной реке, на пирс ступать осторожно, пробуя крепость, и отплывать, неудерживаемой никем, и возвращаться в иную зрелость. Бывают дни, тугие, как тоска, как будто странник перешел дорогу с пустым ведром, студеную таскать с колодца воду, утолить тревогу, крапивой ноги сечь, за нос щепу все глубже загонять и пальцы ранить иголками. Ленивая ку-ку не узнает, не сохраняет память, а если руки протянуть к воде, зовет прохлада и течение манит. Сегодня нет. Еще не быть в беде, и кто-то песню за рекой горланит. Я любила тебя, как ногами уходят в песок, утопая сначала стопой, по колено, по пояс,
не моля пощадить и воды пригубить хоть глоток, не стеная о будущем, не беспокоясь, я летала, поймет меня тот, кто когда-то крыла расправлял и поил над волнующей бездной ликуя. Я свободно дышала, я пела, я жадно жила, а теперь живу тихо и впрок ничего не взыскую. Я любила тебя, как волнение рук передать, когда дверь отворяла тебе, обнимала за шею. Не умела тогда прогонять, ненавидеть и лгать. Ненавидеть и лгать — это я и сейчас не умею. После драк не машут кулаками, верных слов не ищут опосля. Тихо спят с собаками-котами, как младенчик светленький в яслях. Всяк зверинец человеку благо, зимний саван для него чертог. Это после холмик и ограда, а пока прошедшего итог. Сны дурные, в голову не лезьте, сыпь да сыпь отрада, мой снежок. Жизнь, не надо ран, ножей и лезвий. Так уснуть ведь тоже хорошо. Птицелова город лежит от меня вдали. Улетели птицы на юг, уплыли те корабли, коим гавань стала тесна и широк причал. Ветер в бухте и грозно качал, бормотал, ворчал. Птицелов не знает, как легки паруса, как крепка корма, не видит птиц в небесах, насыпает зерно, наливает воду, куда-то идет. Время тоже идет. Кто рожден летать, от восторга желает петь. В море столько слез, в водах гуляет смерть, бродит смерч, уносящий счастливые голоса. Птицелов все ждет кого-то, не помнит сам. На рассвете якорь грузно падет на дно. Под холодным небом птице летать одной, а ногам ступать на солнечном берегу. Может, здесь не лгут. Вырастать корнями в ледяное дно, узнать судьбу поющего в пустыне, родить о дальних, если не дано, беречь своих. Не горько и не стыдно латать в ночи с проехами белье, кормить залетных птиц, котов приблудных, и прибирать, и украшать жилье, и целовать любимого прилюдно. Немилые, как много вас окрест, как душно, как мне тесно нынче платье, и тщетно ждать с утра благую весть. Душа ее не сможет, не оплатит. Это озеро-море создано кем-то свыше, как все остальное в природе по спецзаказу. Я кричу: красота какая, а ты не слышишь. И куда ни глянь вокруг, сколько видно глазу, необъятный простор воды и лесов, и неба, катер мчит и прыгает, волны кочки, брызги, ветер, свист. Обидно так и нелепо, эту радость со мною ты разделить не хочешь. Не умею маслом, акрилом, тушью не вместить величие в объективы. Не хватает слов, ты меня не слушай. Мне бы и целой вечности не хватило. А ему, наверное, хочется пирогов. А она сидит на постели, спина строга. Ей бы в Одессу, в Припять, в Могилев, во Льгов, ей бы отсюда ногой к чертям на рога. А он говорит ей что-то про сломанный кран и плесневый хлеб, про работу на выходных, пожилую мать, а у нее голова светится так, что почти он ослеп. Больно даже дышать, не то что смотреть. Хочется броситься, погасить, сломать. И он думает, может ей завести детей. Ну, или, допустим, хотя бы собак, пару шпицев, и с ними в утренний парк выходить гулять, и как у нормальных пар, к вечеру будет более общих тем, а она вдруг ложится на бок,
сворачивается в узел тугой, и лопатки корчатся, и волосы заслоняют лицо, и вдруг спрашивает, может, завтра напечь пирогов, зная точно, что ни мужем не быть ему, ни отцом. Все говорит о нем. Обычные предметы, вещица, что лежит на краешке стола, и вазочка вон та, и книжица вот эта, подарок из степей еще не отдала. Я обернусь на звук, мне начало казаться, как будто в дверь звонят, как будто телефон, как можно в 30 лет внезапно обознаться и кинуться в толпу. Быть может, это он на пятачке земли, заплеванном перроне, стоять в слепой толпе, глухой от бытия, и поползти домой в светящемся вагоне, где были я и ты, под нами колея, и шумный гул метро, где слов не различая, хватаешься рукой, касаешься щекой, и вот уже Париж над сирыми бичами, над площадью борьбы и над Москвой рекой, и из горнил метро толпа выходит к свету и волочет меня к озябшим фонарям, и улица вон та, и лавочка вот эта, тихонечко о нем со мною говорят. Козерожья зима настигает, ступает на пятки, заставляет по дому искать на меху сапоги. Не услышав вопроса, киваешь обычно в порядке и идешь на работу, с работы печешь пироги, вяжешь варежки, врешь, ты вязать не умеешь, не научена многим простым, но и важным вещам. В осень липнет хандра, а зимою, конечно, болеешь, что-то вечно роняешь и ранишься по мелочам. Не с кем слово сказать, снегири, погляди, прилетели, и сидят на рябинах, и ягоды гордо клюют, обещают под 30 мороз и метель на неделе. Бросим крошек тогда, или что там обычно дают. Хочется, чтобы с утра мороз, чтобы ты пришел. Прямо с мороза, с утра, со снежинками на пальто. Я бы сказала тебе, как хорошо, как же ты вовремя. Ну же, садись за стол, будем пить чай и завтракать. И еще я говорила бы что-то, не знаю о чем. Ты бы легонько меня потянул за плечо. Чай бы остыл, на плите подгорел омлет. Я бы смотрела на снег, на тебя, на свет, сколько же зим, сколько долгих студеных лет, не заметает поземка забытый след. А как же любовь? Я встречала ее поутру, капустницей легкой порхала она у постели, и думалось, если вдруг я внезапно умру, закроет глаза и положит мне крестик нательный. Но не умерла, были голод и холод, воё, вторгалась в мой дом поживиться огрехами быта. Любовь ускользала, проблемы пугали ее, а я понимала и дальше чинила корыто. Искала того, кто прикрутит сломавшийся кран, починит машину и полку прибьет в коридоре. Любовь сожалела, на грудь принимала 100 грамм и дальше порхала вдоль самого синего моря. С тех пор я всегда по ночам закрываю окно, чтоб бабочки мимо и больше на свет не летели. И я равнодушно смотрю на иголки в их теле, на стендах и полках в музеях, и мне все равно. Сколько можно уже умирать? Распахни глаза и послушай дождь за окном. Это весна, ты чуешь? Важно не то, сказал он что-то или не сказал. Всю свою долю он по сердцам кочует, по домам чужим, по строфам перекати.
поле, такой вот он, переверни страницу, а безысходности и тоски хватить на троих могло бы, на пару жизней, посторониться, если б тебе тогда, в сторону отойти, погулять у реки одной или с кем-то третьим. Был бы совсем другой коленкор мотив, был бы иной конец этой повести, если бы он прошел стороной и тебя не встретил. По застывшему озеру, крытому корками льда, ты идешь мне навстречу, только одна беда. В легком тумане, в искрящейся белизне, словно не можешь ты подойти ко мне. Кажется, шаг, и трону тебя рукой, медленно падает снег, хрустит под стопой, губы обветренно шепчут: иди, иди, каева льдинка сковала огонь в груди. Встреча нема, как черная полынья, ждет она жертвы, пусть только ни ты, ни я. Холод сминает волю, сжимает плоть, глыбу прозрачного льда нам не побороть. Убеждаю себя, что лед — это просто стекло. Не уходи за обледенелый склон. На дороге зимней грязь, приглядишься соль, и наступишь трижды, а все ж не оставишь след. Это боль в подреберье, только моя лишь боль. Этот отблеск случайный, самый надежный свет. Притаиться задумаешь, тенью безликой стать, в одеяло зарыться пуховые до весны, обезличить барашков и досчитать до ста. Когда сын был маленький, были иные сны, а сейчас только черточки, палочки и тире. А сейчас только слезы смолы на сухой кае. Где-то под левой твоей ключицей дом, слепо уткнуться и потерять ключи, и ни к чему почему, и незачем ни о ком. Надо же было так походя приручить. Эта тропа на склоне закате дня и отправная точка — твои следы. Я задыхаюсь, не прогоняй меня. Лучше давай постоим у седой воды, у ледяного зеркала, тереблю пуговицы и лацканы на пальто. Тихо, мороз, дыхание твое ловлю. Ни почему, ни откуда и ни за что. Я молю тебя, пожалуйста, приезжай, обними и ласково назови. Ты не помнишь имени моего, а жаль, жалость откровение нелюбви. Ни одно такси не отвозит меня к тебе, ни один бульвар не ведет искажен маршрут. Линии на руке, вопреки судьбе, тоже уводят в сторону. Ложный труд здесь пытаться найти предвестников и причин. Укорить, уколоть, уведомить, угадать. Лишь количество долгих дней и на лбу морщин может лишить, а может и даровать. Привези мне в шкатулке воздух, луну в горшке и цветочек аленький, чтобы на ремешке, чтобы носить на шее или же на запястье, приносящий счастье. Чудо-юдо, царь рыбу-кита, привези на уху, с Дон Кихота мельниц вези муку, самобранку-скатерть, золотой самовар и прочую утварь. А дворянкой или царицею быть не хочу, привези коня, я в поле на нем промчусь, только б ветер волосы развивал, только б ты меня целовал. Не объяснить словами из нескольких букв, легкость имени на губах, вкус улыбки, когда ты ко мне глух, и ни слова с твоих осушенных уст. Глаз мой верен, раковины ушной, я настроена лишь на одну волну. Я звучу тобой, я пишу иной летописи листы, и нет запасной жизни, в которой прибудешь ты, если я утону.
Я хочу забыть тебя, выбросить, как изгоя в рассказе выписать, как остывшую воду выплеснуть на свободу, как птицу выпустить. Я хочу тебя выплюнуть, выдавить. Я хочу твое имя выкрикнуть громко-громко, раненой иволгой. Только хрип мой не слышен издали. Ты мой сон, мой случайный вымысел. Нет и не было, молодца, гой еси. Это жизнь за окном, это осень и кухня, и свет, бутафория быта, в котором обоих нас нет, ни имен, ни истории, ни планов, ни даже теней. Обними меня, если ты здесь, защити, обогрей. Паутина словес проникает и душит звеня, этот новый рассвет отнимает тебя у меня. Территория света болезненна и широка. Я пройду по мосту, если только удержит рука. Этот радужный мост, мой лесной, подвесной, расписной, отчего же желание жить умирает весной, но и осенью целы, сбираем в копилку тепло. Не смотри за окно, там светает и в лужах стекло. В ресторане мята. Маленькие чайнички и чай с чабрецом. Мог ли ты стать ему хорошим отцом, ей надежной опорой в участи женской? Это не важно уже. Официант с помятым лицом как-то брезгливо протягивает мне пальтецо. За окном новодевичий мне в угловую башню. Сердце бешено колотящееся сбросить с нее. А если кто-нибудь спросит внизу о сердце, а это чье? Отвечать ничье, и это уже не важно. Вечерами приходит черная курица, подбирает крошки, отбирает зерно у птиц, оставляет на подоконнике след трехпалый. Если тебе вдруг приснится страшное, буду держать тебя за руку, сказки сказывать, гладить по голове. Идол будет разрублен стальным остриём топора. Ни глазеть, ни лупиться бесстыжим глазам Ургалана. Отстругать все чужое, пустое настала пора. Что мертво ошкурить, чтобы вспыхнули новые раны. По коросте, по шрамам нежнейшие пальцы скользят. От щекотки мурашки бегут по бедру под колено. Ты не можешь назад, нет, не смей отклоняться назад, превращаться обратно в тупое немое полено. Ты скрипишь, как весло, ты не знаешь, куда тебе плыть, но вода-то мудрей, и щепу унесет и омоет. И не надо строгальщиком, краснодеревщиком быть, чтоб сучок ухватить и судьбу просчитать за обоих. Валит слабость в коленях, жестоко телесная хиль, и ни дупа, ни бальза, а только щепа и заноза. Подожди, осмотрись, пережди этот внутренний штиль. Идол будет разрублен, сожжем его, если не поздно. Александру Сергеевичу Якушеву. Эпиграф. Плод же правды в мире сеется у тех, которые хранят мир. Послание Иакова 3:18. У Иосифа, мужа матери, но не отца, был Иаков сын, но веры не было у сорванца. Плотничать учил отец его, а толпа судачить. Добрый плотник Якуш звался в те времена. Он в копилку умений забрасывал семена, на размен отдавал имена, получал медиками сдачу. Только после, когда вознесся Христос, изрубил он лес, поставил огромный сруб, приводил людей, кормил словами из рук. Нес им хлеб, и веру им нес. Что есть правда? Вера, помноженная на кулюк надежд. Брат стоит на горе в сиянии белых одежд. Он отчетливо видит его, а другие проходят мимо. Кто с мешком за плечом, кто с киркою и кирпичом, а калики в лохмотьях, не думая ни о чем, и стыда не имут. Не доехав в Печоры и до Соловков, не стяжав чужой и лихой судьбы, гладишь ветер ладонью, он был таков,
а вокруг аисталище, общий быт. И покуда ближний, подняв копье, все окрест глазеет, куда вонзить, ты тревожный воздух глотками пьешь. Между сменой лютых, постылых зим. Это Русь, это светлое место, где между тьмою и сумраком узкий лаз, где и ветер воет в трубе к беде, где так яростен свет для глаз, где усталость ни повод не быть в строю, где о счастье слышали где-то есть, равноценно, что плюшевый кот-баюн вдруг заглянет на кухню, попросит есть, где и правым, и левым одна стезя, от дебатов выспренных проку нет, где не любят прямо смотреть в глаза, и прокурена тень-те нет. Отчего же на старом кривом мосту каждый раз замедляешь свои дела, снизу рельсы, ползущие в пустоту, в те края, где сажа бела. Мазурский зверь, он дышит под водой, на дно ложится, еще бедой не веет, в камышах шершавый шепот. Мелькают в водной глади облака, закат кайнится, озеро лакать, и тянут сосны иглы небо штопать. Но зверь не спит, едва его ноздри коснется дух иных живых зверей, он ринется в движении мгновенном, сверкая медно-ртяной чешуей, взвивая тучи крылья над землей, поднимется, и кровь застынет в венах. Тебе не избежать его когтей, в колонке ежедневных новостей появится сенсация, и снова спокойно гладь озерная, тиха, и только в песнях, сказах и стихах останется о чудном звере слово. Медной монеты мелькание меняет суть. Сутки еще, и ствол бытия под срез. Зерна отборны, но в жатву все та же муть. Бедному кажется снова богат, как крес. Тени мелодий рассудок уводят в тень. Мечешься, маешься, солнце чужой зенит. Солнечный длится безумный полярный день. И колокольчик в повозке звенит, звенит. Юля. О диковинной рыбой в серебряной чешуе, ты ныряешь в озеро и балуешься в ручье, дышишь жабрами, рот открываешь, плещешь хвостом, думаешь не о том. Ах ты, рыба дивная, дева мечта, красноперкам жереху не чета, не удить тебя, не выловить в роковую сеть и царю не съесть. Предки твои кистеперые, не вышедшие из воды, затаились в голубые, заплыли льды, спрятали свои эмалевые бока, жизнь хрупка, избежать садка. Полуслепые, светящиеся их глаза режут толщу вод, утягивают назад в эру девонскую, в погибель для рыбака, горняя глубока. Ты мечтой ихтиолога вернулась из небытия, миновав уловки, избежав остая, пилькера, джига, яруса и копья, все одно ничья. Так плыви, скользя сквозь радужные струи, не заглядывая в полыни, обходя буи, на пучины дивной галиматьи, разевая рот, все равно вперед. Эпиграф. Я Марфа Мария, зовут меня девушкой-птицей. Да не будет птицы, не парящей в небе. Злата Коцич. Дева с глазами тревожной птицы, легкая, словно тень, трубчатых ее костей, невесомость неслышная. Тише, тише она, вечная влюблена, в ясное, недостижимое, мята и жимолость, светло цветут, синельга и ленита, успокоение разлито в воздухе. Истина, только услышь, взаимная, только смотри, видимо, изнутри, внешне неочевидная, взглядом неуловимая, смотришь в себя и молчишь. Коли чиста слеза в струях подземных вод, сможешь, отыщешь вход, станешь под образа, птах удержав горсти,
Молвишь, лети и пой, время пришло платить, время дано простить, голос услышит твой. Летящий снег успеть заворожить, чтобы соткать салфетки кружевные, и просто есть на них, и просто жить, и яблоки наивно наливные бросать в сугроб, и видеть, как лежат, теряя яркость жизни уходящей, и руки до суставной боли сжать, зима, сугробы, фрукты, длинный ящик. Тело маленькое, и маленький нужен гробик. Помнишь, ты рисовала ромбик в первом классе мне, треугольник и круг. Не забуду больных твоих рук, пальцев растрескавшихся, ложившихся мне на шею. Столько умею же, столько могу, лишь не забыть пургу, окаменевшую в -30 могилу. Милая, когда ты махала мне из окна, навалившись на подоконник, не доставая ногами пола, я верила, в мире есть маленький пони, чудный, волшебный пони, бегал ли он в твоих снах. В списке ушедших становится больше имен. Список живых, увы, нестерпимо краток. Клен облетел во дворе, из моих тетрадок памяти книгу сложи. И когда ты нем, то есть когда слова и горьки, и смысла не добавляют горечи, что внутри, просто открой и на строчки мои смотри, а между ними читай осторожно мысли. Мама любила людей, но всегда насквозь, и в лобовую, в дребезги, на осколки под руку тронешь, здесь осторожно, скользко, и вместе надежно, но все же придется врозь. Ты не сжигай этих тонких черновиков, ибо тогда кто расскажет тебе о лете, о кузнецах в траве, о втором билете, поезд в 17, Москва, Ленинградский, Псков. В мире разбилось стекло негромко, бьется, где хрупко, рвется, где тонко, не запасешься сухой соломкой ссадин и синяков, не сосчитать, как крутить педали. Помнишь, думала ты едва ли о синяках, только бы не догнали, мажем без дураков. А резво к обрыву вперед слетала, сочно по спицам трава хлестала, ветер в лицо и дыхания мало, ноги скользят в росе. Ты на лету пристаешь сиденье и напрягаешь еще колени. Вот вам плететесь там еле-еле, ты одолела всех. Что же, сидишь на полу босая, вздрагиваешь, если вдруг басами гукает радио, будет саммит, кризис, развал, дефолт. Страшно тебе, ни черта не страшно, а за окном завершают башню. Да, из стекла и бетона башню, яркую, словно торт. Ну и не плачь, стеклодув приятель вдруг завернет в переулок, кстати, вылепит, выдует сей квадратик, будет тебе стекло. Встань и иди, да попутный ветер, солнце слепит, а не то, что светит. Не забывай, что живешь на свете, ждет тебя новый склон. Нет Руси больше киевской, сколько ни голоси. Брат на брата идет, как Ольга, мстительно на древлян. Как глядеть с надеждою в небо синь, если стреляют, Господи, у Кремля? Возвращаться домой в темноте, от себя отпускать детей, в 21 века садиться пустой вагон, жить в бездушье, не вере, не моте, задувать огонь и вновь разводить огонь, пеплом голову прожито, так же не сбережешь ни рубля в стекле, ни спаса собор в Кремле. Но царь-пушка выстрелит, и промчится земная дрожь, и появятся трещины в императорском хрустале. Эпиграф. «И участь не имеет предпочтений» Алексей Зарахович. На безрыбье рыбы даже ты человек. Раздуваешь ноздри и плывешь карасем, сверху сбросит поплавок, вот и все.
ведрышки потащат на брег. И захочешь, как на духу, не карась я, слово плотва, чистят рыбу, засучив рукава, на засолку и на уху. Когда уже не спасешься оксалиновой мазью и компрессами на лицо, когда мы теряем матерей и отцов, становится ясно, что время движется невозвратно. Все глубже провалы глаз и морщины злом, и с зеркалом этим жестоким стеклом столкновение мучительно и неприятно. Люди страшатся старости, немощи и нищеты. Когда тебе 20, кажется, только ты никогда не умрешь, останешься неизменно, с этой дивной оттенка ореха, копной волос. В тебя не проникнет ржа, не пройдет насквозь игла, яд не потечет по венам. Представь себе дни, в которые сгинут те, кто дорог тебе, в мучительной пустоте, а глянешься, ни столба за тобой, ни дома. Ты вырос вдруг, но взрослость тебе солона, и хочешь или нет, но ты ощутишь сполна ее, и никак по-другому. На площадке кто-то варит щи, смысла в этой строчке не ищи, просто дни бессмысленно длинны. Это детство доброе мое, свежая капуста и бульон на говядине, потом ее в блины. В фарш добавит бабушка яйцо, а одно из рук и об пол цок шепотом «Безрукая фрая!». А потом вздохнет и замолчит. Сколько можно неучей учить, где текут амударья и сырдарья? Атласы и карты — целый мир. И пусть дважды я летала в Рим, а она ни разу не была, значит, за себя и за нее, то, что гладила мое белье, фартуки стирала до бела. То, что обещала мне тогда страны, океаны, города, я теперь воочию смотрю. Я стою на улице другой, в городе другом, и, дорогой, бабушке спасибо говорю. Зеркала отражают паутину ранних морщин, и взросление чужих детей, и триумфы чужих мужчин, и чужие дали, и выси, и глубину, и твою вину. Только твою вину. Светлолика поверхность, амальгама иных широт. От нее не укроется то, как кривится рот, и как выглядит будущее, спрятанное в зрачок. Но заброшен невод, крючок, сачок, паутина соткана, на стреме стоит ловец. Так пастух загоняет стадо своих овец, так хозяйка зазывает гусей с пруда, где растут стеною крапива или беда. Так прохожий путник вглядывается в темноту, так поэт катает слово «галыш» во рту, так ступает время на больную твою мозоль. Отойди от зеркала, глаза не мозоль. Уведи меня в Питер, судьба, напиши на полях, что не надобно мне ни дворцов, ни палат в янтарях, что достаточно парков, музеев, соборов, Невы. Если долго душа не поет, мы мертвы. Разреши мне по летнему саду почаще гулять, подари мне людей, что беспечно полюбят меня. Я, наверное, наивно смешная и много прошу. Начертай только мой абсолютный маршрут. Брошу работу, уеду на Манерон. Построю маяк, чтобы он собирал корабли, воял света, буду читать и считать ворон, то есть нерпы сивучей, до земли будет далеко путь перелетных птиц, тысячи мыслей и сотни тревожных дум, в памяти тени знакомых, но позабытых лиц, чтобы я вспомнила, чтобы очнулась, ждут горной гряды громада, воды простор, впадины гротов, низких небес сквозняк. Но отчего без вас жила до сих пор? Брошу, уеду, да будет так. Мне 35, я сохнущая ветка у дерева, что поливают редко, и некому тут почву удобрять, окапывать. Давно ушел садовник, сам по себе округ цветет шиповник, весна и в Божьем мире благодать. Я напрягаю внутренние жилы, чтобы весной воспряла ветка к жизни и напиталась соками ствола,
набухли, чтобы почки и капрелю, как на других еще живых деревьях, здесь распустилась яркая листва. Ветшает все, и этот парк старинный, скамейка, а под ней суглинок, что на сандалях мальчик унесет, останутся афортом, акварелью, сансином, саксофоном и свиелью, унынием с печалью в унисон. «Злая ты, — говорила Оленьке мать, — не обнять тебя, не выдержать, не сломать, и когда беды рыбы твой пропарывают живот, лишь кривится в усмешке рот. Отвечает Оленька, — доброй быть нисколечко не хочу, и ходить не к врачу, а по ласковому лучу, внуков ежат хочу тебе нарожать, а потом колоться о них на руках держать». Разворачивается Оленька и идет от матери прочь, потому что с детства она ни на что негодная дочь, растеряла всю нежность, что учили не проявлять, и хотелось бы мать обнять, да руки дрожат, не унять. Он говорит: «Ты моя дочка, ты моя птичка, радость лет моих, нежность рук моих, красота». А она уворачивается, съеживается, дичится, хочет невидимой или прозрачной стать. Смотрит, стоит, насупившись из-под лобья, локоны светлые падают на глаза. Сколько их было, грабель или оглобель, что так озлобили детство твое, ягоза? Долго теперь тебя по перышкам гладить, с клювика кровь смывать, лечить следы от колец. Ради тепла и нежности, только ради слова простого, единственного, отец. На улице 100 колодцев, совсем темно. На ощупь идешь к двери и включаешь свет. И он обнажает все, чего больше нет. Он с пасмурным вечером, видимо, заодно. И лампочка гаснет вдребезги, на плечо садится комар и душу твою сосет. И нужно тихо выдохнуть. Вот и все. Ведь белые ночи точно наперечет. И светлые дни, и дружеские слова – когда ты не то чтобы в мире не одинок, но просто не помнишь, держится между строк. А в общем знаешь, конечно, как дважды два. Неважно, сколько сегодня пойдет гостей, вы будете спорить о Боге и пить вино, и кто-то скажет, как много тебе дано. А после ты тихо ляжешь в свою постель, замкнется ловушка, цветная коробка стен, и будут седаны подвески свои сбивать. На улице 100 колодцев, твоя кровать летит в пространстве, в вечности, в пустоте. Чистят дворники, снег по ночам. Да, такого давно снегопада не бывало. В предутренний час ты свидетель греха и распада. Вот стена в человеческий рост, грязно-серого мятого снега. Вот таджик, набирающий горсть крупной соли и сыплющий слева и направо. Все наши пути солоны и от Мытной до Тульской, снежной кашей соленой брести вдоль дороги нечищенной узкой, целиком занесенных машин, единичных светящихся окон, одиночек, нетрезвых мужчин, запоздавших домой ненаруком. Мимо рынка, трамвайных путей, светофоров, мигающих желтым, круглосуточных баров, аптек и забытой неубранной елки, потоптавшись на станции ЗИЛ, погрозив электричке вдогонку, волочешься домой по грязи и вздыхаешь бессильно и горько. Я видела черную рыбу в лоне реки, не ту, которую караулили рыбаки, не ту, для которой наживка есть и добротна снасть, не словить, не съесть такую, поплыть, пропасть. Она шевелила огромным своим хвостом и воздух ловила бездонным, беззвучным ртом. Плыла от людей видения свои сны, плыла от студенного лета в пруды весны, плыла от меня в невиданные края, туда, где у жителей черная чешуя. Торфяники горели и леса. Шел год 10-й нового столетия. Тогда грибная лесополоса нас отделяла от всего на свете. Мочили полотенца и белье, и окна занавешивали, маясь, с кровати на пол,
Хлопок или лен нас не спасали. Проще выражаясь, мы задыхались в дантовом аду. Мы ползали по городу и полу, и старый дом был ненависти полон, а жрецами со второго не в ладу. Он памятник, он помнит пра и пра, Тамару, Риту, Ольгу и Ивана, сестер, которые вставали рано и пили чай с галетами с утра. Теперь вот мы, иные, стонет дом, он в наши разговоры не вникает, поэтому легко в былое канут все те слова, что нахожу с трудом. И замолкаю, наливаю чай, но взгляды давних всполохи пожаров, черты друг друга, изучаем жадно и обжигаем губы невзначай. В квартире этой жили у черты беды, но были с ней на «ты». На коротке веревочки в сортире, на двух ногах, что толком не ходили. Здесь мыли пол и протирали пыль, в тельяже старом прятали бутыль со спиртом, ставить банки при простуде. Гостей звали, накрывали стол, и был уют, отраден и тяжел. В квартире их всегда бывали люди. Одна блины и пироги пекла, другая здесь сидела у стола и в пироги готовила начинку, потом селедку резала, и вот настал последний високосный год, и небо, как говорено, совчинку. Хотели елку ставить в декабре, дыхание запнулось на заре, уже на стол продукты закупили, скорбящая не дождалась тепла, а жизнь рекою дальше потекла, и люди ели, пили, ели, пили. Был Новый год, один из тех еще, когда по глупости ждала, что мама скоро станет тещей, я окончательно сдалась на суд твой выбор, поругание, на голубые огоньки, что на деревьях и на зданиях, на тяжести тепло руки, на взгляд твой без очков растерянный, на голос огортанный гул, на рай, что в шалаше или тереме, на ветер, что и вину гнул. И я качалась, словно пьяная, земля спешила к январю, слепой снегурочкой румяную, по снежному календарю. Куземя Валентине Ивановне. Она позвонила с утра. Говорит, я так рано встаю, каждый день очень рано. Сейчас вот чаю попью, достану печенье. Старость — одно мучение. Перелью бульон в ковшик, остаток в чашку. Выпью потом, старушечьим дряблым ртом. Называла меня Наташей, путая с дочерью старшей. Я, говорит, здесь все время, то в кухне, то в комнате. Помните близких, пожалуйста, помните, как помню я серое платье ее, брошь и голос скрипучий певчий, румынскую Пасху, торт из безе, картины, крутящийся круглый стул около пианино. Это все было, было. Я, говорит, плохо слышу тебя, но ты мне еще звони. Долго тянутся дни, мои на работе, ее в квартире. Жизнь проходит пунктиром по нам. В доме на набережной очень светло. В доме на набережной пекут пироги, накрывают стол. Катенька, помоги достать посуду, вилки, ложки, ножи, салфетки на стол положи. В доме на набережной птицы чирикают и свистят. В доме на набережной поздно ложатся, а утром спят. Медленное пробуждение, кофе, халат с запахом. В доме запах ириса, иногда моя рана, когда нервно и странно, и кажется, жизнь вытекает в реку, что за окном. Дышит тревожно дом, лоб охлаждается о стекло. Знаешь, Катя, любое зло, горе, они проходят. Гости в проходе топчутся, ищут тапочки, что-то галдят. Оглядываясь назад, видишь лишь череду елок под Новый год. Меняются лишь игрушки на ней, больше или меньше огней бытия хоровод. Жили без Турции, Египта, в даче и лес за калиткой. Вин итальянских не пили, все больше водку или настойку на клюкве, свою, что в бутылке липкой, тихо стояла в серванте, а рядом стопки. Свечи, оплывшие, каждый год зажигали и убирали в ящик, туда же скатерть. Так и лежали они, и курантов ждали. Тостов за новое счастье, всегда не кстати. В Пасху встречались на кладбище птичий гомон, карканье тучных теток, заловок, братьев. Жил да почил,
Вот и все этих мест глаголы. Крашеный луком яйца совали свати. А про войну зачем? Вспоминали Аетка. Нашу деревню тогда под Москвой бомбили. Танька по полю бежала со мной, соседка. Я вот жива, ну а Таньку тогда убили. Ну а отца забрали, да, на допросы. Очень боялись мы, думали, расстреляют. Долго тогда стояла сухая осень. Плыло по небу облако журавлями. Жизнь замирает за вами и глухнет, пульс замедляется, рвется струна. Славные, милые, добрые окна, дай мне еще посидеть у окна. Вдруг мне достанется солнечный зайчик или вечерний мерцающий свет, только закат неизбежен, и значит, времени нет. Небо слезится, дорожками капли лягут на стекла и скатятся вниз. Окна до Пасхи помыть бы, не так ли? Только сама не тянись. Нет, не смогу, я тянусь уже выше, скоро взойду, получу. Прямо в окно, слышишь, музыка, слышишь, слышу, едва прошепчу. Холодом дышит город, ночь, ледоход, ледяной ветер гонит холодные глыбы. Они сберегли пианино в немыслимый голод год, в блокаду не жгли картины. А вы смогли бы? Они не отдали дома друга ворога, серый камень которого уходит по колено в Неву. Правда, сожгли Гёте и Шиллера своими руками. Чего простить не могу, но понять могу. И вот на этом стуле с зеленым войлоком крутится девочка, долбит, мучает Генделя. Ее судьба – подарка этого двойка. И уже неизвестно, было ли все это, или ничего и не было. Пятиэтажка, теплится окно, мерцает лампочка под ветхим абажуром. Под ним идет счет времени, оно в причудливые множатся фигуры. Одни скуля сбиваются в углу, другие прыг клубком на пианино. Хозяин стар, и не сказать, что глуп. В линялой майке с рваной штаниной у тайников сидит он за столом. Альбом листает в голове постылый, когда семья, два сына пыль столбом. Жена орёт, что суп совсем остынет, что он ничто, он рохля, нищета ее достала щупальцами к горлу. Что хочется да с чистого листа, что тот богат, умен, что будет город иной, где жизнь ее забьет ключом, где сыновья его окончат школу, родят детей. Но он-то здесь при чем? Его ждут водка, сало, дядя Коля, сосед, с которым выпьет, кулаком ударит в стену, то есть по картону. Вся жизнь картонный домик. Не знаком ни этот стол, ни лампа, камертону не выдать даже с призвуками ля. Вновь ластится к ногам больное время, а он не сможет с чистого, с нуля. Уже не попадет ногою в стремя, стремящийся поток людской, он вне. Рысак не тот, избруя износилась, сосед на джипе, то бишь на коне, соседка в шубе, мужа упросила, а у него лишь память, все добро, ее, увы, не сдать в комиссионку, не выдохнуть, не выплюнуть одно, осталось отойти в сторонку и голову руками обхватив, под старым желто-красным абажуром горланить песни на один мотив, не открывая дверь ментам дежурным. Человек идет по дороге, ныряет в метро. Его перемещает нутро крупного ящера, людного изнутри диплодока. Человек едет долго, выходит в поле, плачет, падает на траву. Господи, если как-то не так живу, научи как надо. Меня пожирают черви, огни душного города. Спаси, сохрани, избавь от терпкой тоски вечерней. А вокруг тишина, лишь бисерный стрёк и цикад. Человек обмануться рад, что услышит его, утешит. Он идет по дороге, в ногу с ним движется ад. И уже раздается скрежет. В Замоскворечье храмов купола, в Замоскворечье явь совсем иная. Мне чудится здесь старая Москва. Стою в смятении странного родства,
московских улиц, старины не зная. Я только гость, не ведавший корней, не помнящий селения и рода, каких времен, каких чужих кровей, без ориентиров, выхода и входа. Я так, я просто в щелку поглазеть и выдохнуть огромный шумный город, котел амбиций, горечи газет, но вновь вдыхаю, обжигая горло. Вот так и вспомнится потом. Мы — три фигуры в зимнем поле, кобель, виляющий хвостом. Внутри ни радости, ни боли, прогулка и почти что март. Пытаюсь догонять собаку, а позади отец и мать. А впереди еще, однако, полжизни, поле перейти, по насту снежному, по корке, где каждый шаг — провал почти, туда, куда уходят корни, куда уходят тихо все — любимые неумолимо, прогулка в средней полосе, машины пролетают мимо. Душа моя птичья, все рвется из тела вовне. Но что тебе, милая, здесь, у меня не хватает? Присядь на плечо и поищем забвение в вине. Пождем, подождем, глядь, и снег потихоньку растает, бульвары в цвету, и давно прилетели грачи, такая теплынь, что гулять и гулять по аллеям. Ты хочешь лететь, я с тобой оторваюсь почти, с земли воспарив, упадаю опять на колени, мне не улететь, не оставят меня голоса. Зима отошла, но остылые стены не греют. Побудь, не спеши, посиди на плече полчаса. Я тоже тебя побаюкаю и пожалею. Ты малая птаха, и биться тебе в кулаке, суровом чужом костенеть, имена забывая. Без памяти проще, удобнее лететь налегке, по ветру стремиться и вторить ему завывая. Лети, не держу, а когда-то и я научусь не помнить, не звать, не стучаться в закрытые двери. Пока же стенаю, зову. Колотком колочусь, и лоб разбиваю, и руки себе, и колени. Это были стихи из книги «Страна бумажных человечков», а сейчас несколько текстов, написанных после книги. Легкой росой, прозрачной паутинкой, лесом тишайшим, а я беру речной воды, стану твоей русалкой, ручьем, тропинкой, шумом дождя, предвестницей беды, радостью тайной, зрением и дыханием, теплой ладонью, плечиком, позвонком, солнечным светом, тенью, воспоминанием, книгой, прочитанной в темноте тайком. Ни одной фотографии, даже на паспорт нет, тосковать было некогда, дети, еще война, помогал только старый Иван Веденеевич, дед, а она все ждала. Так на то она и жена. А потом похоронка, мол, умер ваш муж от ран, похоронен там-то, приписочка от руки, в Ленинградской области скинут в одну из ям, пооставили раненых, да и ушли полки. Оставалось им год еще бедствовать, воевать, впереди великие цели, Берлин, Рейхстаг, а сынишке младшему Мишеньке только 5. Он не знает еще про красный советский флаг. Какая снежная зима, какая долгая дорога, на камеру сорок снимай, и больше прошлое не трогай, и в пестрой жизни кутерьме, в скачках и суете сорочей, доверься лекарю зиме, ее белесую сорочку сними, тебе пора на свет, где почек лопается сила, и жизнью пахнет первоцвет, прекрасно и невыносимо. Любимый, фонарь за окошком качается, и ветка стучит о стекло. Любимый, на небе снега не кончаются, весь двор и проезд замело. Любимый, такое все белое, стылое, что зябну я, стыну внутри. И слышу далеко колядку унылую, боюсь, что фонарь догорит, что нежности снежной покров истончается, исчезнут следы на снегу, и дерево спилят, и ветка сломается. Остынет тепло наших губ. Словно тысячу лет, простоявши в гнилой воде, отплываешь на волю, но точно не помнишь где, север-юг
и без компаса не удел, а борта пробиты, вода затопляет дно, ни ведра, ни ложки радеющим не дано, что в болоте, что в озере, все утонуть одно. Позволяешь течь предательскому ручью, слез соленых просить у судьбы ничью, и счастливой быть этой горечью. А она лежит, и нога у нее бревно, говорит всегда без ноги я уже давно, как пошла в сберкассу, упала, и вот бедро. А до этого было лето и огород, сад из яблонь и слив, соленья круглый год, земляника, смородина просто просились в рот. И 17 лет не входила я в этот сад, там сухие бесплодные яблони тихо спят, а воротины ржавые песню свою скрипят. Там тюльпанов и лилий клубни стали землей, королевский крыжовник покрылся коростой тлей, провода над сараем свисают немой петлей. А сама говорю, не волнуйся, лежи, лежи, и мучительно вижу, как в ней засыпает жизнь и как будто уходит на верхние этажи. А она вспоминает снова, был жив твой дед, словно и не промчалась томительно 30 лет, словно он и сегодня еще пойдет на обед. И она мне рассказывать будет еще о войне, о своем отце, попавшем в немецкий плен, и о младших братьях, но более о сестре. Я стараюсь запомнить тонкую кисть руки и прозрачную кожу ее, седые виски и беззубый рот, доживаем мы, старики. Мне придется пройти тропинкой, что заросла, подписать договор о продаже сего числа и продать свою память место, где я росла, где, копаясь в земле, собирала я червяков, где я плакала из-за капризов и пустяков и не думала, что не станет вдруг стариков. В Каменке нет камней, есть огромный ком, глыба из снега и льда обняла дома. Если до города ночью идти пешком, или замерзнешь, или сойдешь с ума, канешь бессмыслицу жадной сырой степи, ляжет в низах туман, поглощая крик. Вроде бы молод еще, вроде кровь кипит. Кинешься к зеркалу, смотрит седой старик. В доме булки делали с лебедой. Пахло гарью, въевшаяся бедой, мчали кони, чашки падали со стола и горели мертвым золотом купола. Год, который засуха, недород, покосила язвою весь народ. Бесы вились, бесы чули, будет бой. Мчались ратью половцы на разбой. На реке на стугне, да быть в беде. Князь при темном береге пал в воде. Вздулась речка паводью, канул он. В водах старца инока слышен стон. Говорил, вода возьмет все одно. Затянуло юношу вязко дно. Плач стоял в селениях и домах. Тосковал в Чернигове мономах. Ускотелое лето в темных лихих веснушках настигает тебя ногой, вешается на шею. Колокольчик звякает, а оно шелестит на ушко. Помни, помни меня, а я и так не умею забывать, обиды копить, чувства прятать. Скрип ключен, брызги, тяжелый влажный шепот легких бабочек стайки и дыни янтарной мякоть. Слов чужих и колючих немолчный хохот. Говорить не стоит ни о чем, говорим ни о чем, рассеивая слова. Бессистемно, сорно, чашка, что ты доил, соскользнула, поймали едва-едва. И рука руки коснулась на самом дне, словно в печь несем, отдаем ее обжигать. Эту глиняную безделку в моем окне видно стол и тумбочку и кровать, и земному злому холоду вопреки. Теплым телом равнодушие распластав, потечет огонь по венам моей руки, изменяя летучего вещества состав. Отпечаток луны, осколок в радужке и зрачке. Не порань глаза, если будешь мои смотреть. Это больше, чем эта комната, горше, чем гнать, держать, терпеть.